Евген Мурзин, главный тренер БК Хорошая игра. Упустили инициативу вначале, но потом собрались, вернули. В третьей четверти вышли с минимальным отставанием. Очень много ошибок сделали в последней четверти. Наверное, это моя ошибка. Ребята были уставшие, не дал я полную ротацию всей команде. Последняя игра этого года уходящего, поэтому хотелось очень выиграть. Играл с ученым составом. Пять потерь в последней четверти. Проиграли полностью подбор на своем счете, на чужом. Вы видели разницу очень большую. учтем ошибки, будем готовить. Это баскетбол, будем играть. Ну, на сегодняшний день не оправдал себя. Ждал от него больше, да. Сегодня не оправдал. Еще раз что? Чем Очень хорошо мотивированно вышли, я знаю. Их мотивация на игру, да. Очень мотивированно играли и хорошо защита. 67 очков для нас это очень мало и агрессивность, То есть 65 очков мы пропустили. Ну, если убрать там ну, 55 очков мы пропустили из зоны, из краски, как говорят. Поэтому есть о чем подумать и есть на чем работать. Все питания? Спасибо.